вообще, знаете, сегодняшний день прошел именно вот в таком настроении, очень позитивное и вечное, потому что приятно осознавать, что в Домодедово любят КВН и сегодня полный зал, ибо я не вижу просто полного, или нет, но мне кажется по аплодисменту, он действительно полный. Друзья, давайте похлопаем событию. КВН продолжает усилить и людей. Дорогие друзья, КВН, классика, все очень стандартно, ничего нового вы не видите. Будут замечательные конкурсы, полюбившиеся вам. Это приветствие, разминка, стем и музыкальное домашнее задание. Ну что ж, под ваши аплодисменты мы начинаем КВН. <плодисменты> Друзья, ну а теперь давайте познакомимся с теми командами, которые сегодня будут бороться за право чемпиона э, Домодедова и вообще, в принципе, наверное, самой смешной команды. Так, команда КВН «Внос-вынос». Друзья, ваши аплодисменты представляет Государственный Совет Управления. Команда КВН аэропорта Домодедово «Премия». Команда КВН «Первая проходная». Ваши аплодисменты. команда, команда КВ Аэропорта. наверное, правильно так же говорить, правильно? Аэропорта. Да? Кто знает? Сегодня же день знаний, друзья, вообще-то у нас. Подеритесь! Вот мне кажется, аэропорта неправильно. Итак, команда КВН Аэропорта аэропорт, Дубодедова. Аэропорт, все свои. Ваши аплодисменты. Друзья, вот эти команды Сегодня будут бороться, они будут вас веселить. Но еще одна команда, которая будет вас веселить, наверное, сегодня обязательно это команда жюри. И сегодня в ней сплошь незнакомые мне люди очень интересные, харизматичные. Давайте начнем их представлять. Итак, полтора метра сексуальности команды КВН спортивная. Константин Лавухо. Друзья, самый смуглый, самый загорелый, самый сексуальный после Константина Опухова Владимир Поруваев, ваша профессия. Друзья, человек, которого всегда спрашивают, а этот парень в вашей команде играет, Алексей Никифоренко. Я на позитиве. Друзья, самый талантливый, самый харизматичный, самый актерский, одаренный человек нашей команды. Иван Николаевич Пышненко. Друзья, Иван, спасибо огромное. И, дорогие друзья, Алексей да. С этого момента правого самого лучшего человека в нашей стране. Красавчик. Друзья, а теперь действительно по делу. Председатель, а, председатель жюри, а, самая очаровательная, самая одна девушка, это руководитель направления корпоративного актива, председатель корактива а, московского аэропорта Домодедова, Бахтина Наталья Анатольевна. Друзья, Вот знаете, по уровню аплодисментов вы проиграли только Иван Николаевич Пышненко. А остальных вы всех обыграли. Ну что ж, друзья, ни пуха, ни пера. Да, уходите, что вы стоите. <laughs> уходите. Уходите готовиться. Друзья, начнем мы с самого самого классического конкурса в КВН. Это конкурс приветствия. Все очень просто, ребята что-то напридумывали, сейчас вас будут висеть и показывать. И первыми на эту сцену выйдет команда, которая носит название. Первая проходная. Ваши аплодисменты. первая проходная и сегодня все будут шутить про одно и то же так что мы ни разу не пошутим про аэропорт повторяю мы ни разу не пошутим про аэропорт поехали! нашего приветствия первый звонок. И прежде всего это школьная тема. С нее и начнем. Представьте случай в школьном туалете. Игорек, посмотри по-быстрому, я покурю, чтобы никто не шел. Тамара Петровна вышла из кабинета. Она идет по коридору. Давай быстрее! Все, пошли. Последний денек, когда можно погулять Представьте, парень под утром возвращается домой Сынок, а ты что, только что пришел? Да не, мам, я уже ухожу в институт Давай, Представьте дискотеку глазами девушки, которая пришла без парня. В кружится, Не будем тянуть время и покажем вам нашу следующую миниатюру. Представьте случай в семье Григория Лепса. Итак, Григорий Лепс закрылся в ванной. Гриша! Ну что ты там опять закрылся на два часа? Ты ничего не делаешь по дому. У нас хоть попить есть что-нибудь? А поесть? i'm not напоминают нам нашу будущую работу. Итак, это московский аэропорт Домодедово. Здесь нам предстоит работать. Главное никогда не опаздывать. Нам придется много трудиться, чтобы купить себе то, на чем до работы стали набираться быстрее. А потом еще быстрее. Потом мы неудачно припаркуемся и все-таки будем набираться так. А такая у нас будет зарплата. Размечтался. Ай, не наглей. Сплю на дуна Вот, такая у нас будет зарплата. А нашими клиентами в основном будут люди. Но иногда будут попадаться такие экземпляры, с которыми придется очень много работать. Дом, работа, работа, дом часто придется работать в ночь. А всех нас ждет повышение по должности. Но если будем нарушать, то и понижение. Но в результате работы в московском аэропорту Домодедово все у нас будет... Все у нас будет хорошо. Люди, а я вот так вот с легкостью с ними общаюсь. Кто знает, может такая возможность мне представилась в жизни всего один раз. Стоп! А это мысль, девочки! Only you. Can't make this а из меня хоть компот вари. Я когда узнала, что с вами тут с вами буду, я так волновалась, так волновалась, аж три дня не спала. А сейчас танцую, разговариваю, не волнуюсь, даже не знаю почему. Что? красивые девушки никогда не обращают внимания на простых, обычных парней. Дим, ну ты не переживай. Все будет нормально. вступить в ряды сотрудников Московского аэропорта Домодедово. И поэтому по приезду мы решили переименовать наш Московский государственный индустриальный университет в Домодедовский. Ну согласитесь, красиво звучит. Решили переименовать.